привели и приведут к тому, что мы вынуждены будем... С 85 -го года, вот она служила, с 85 -го года, все. На два тыждня, два тыждня э, мы сможем. А это к э, утру уже, когда оглашались последние. Ну, э, во-первых, начнем с того, что э, Сорвали батарею отопления и залило здесь водой два этажа. Мы вынуждены были отключать газовое снабжение и отключать отопление. Это в минус 12, представьте себе. Вот выбиты два окна, и мы практически с вами не в помещении суда, а находимся на улице. Кроме этого, выбиты входные двери. Уничтожено Повреждена аппаратура, вот она здесь валяется на, на, на полу. Уничтожен, э, сломан барьер э, оградительный, который ограждал э, участников судебного процесса от э, э, граждан. Сломана трибуна. Вот так по-варварски. По Я здесь работаю 30, 30 лет, эта мебель служила... 30 лет, вот я сколько здесь работаю в суде, она служила 30 лет всем и суду, и гражданам. И вот после сегодняшнего заседания это надо какой было иметь силу и дурь для того, чтобы сломать э, э, мебель. Сломана мебель уничтожена, барьер уничтожена.